Это магнитная клипса от храпа. Один минус, который сводит на нет все плюсы. Она не выполняет своей основной функции, не решает проблему храпа. Ну то есть совсем не работает. Мало того, она еще не плотно смыкается на носовой перегородке и поэтому выпадает во время сна. Короче говоря, клипса не работает, приобретать не советую. Деньги на ветер.